Давайте разберемся с непонятным скрипом Volkswagen Polo седан. Сейчас вот постараюсь записать этот звук. Вот, а такой звук обычно появляется зимой. Давайте сейчас какие-нибудь кочки постараюсь найти. Так скрипят резинки, и на днях я поеду их менять. Сам менять не буду, потому что холодно на улице. Вот. Поеду и покажу, как можно самостоятельно заменить эти резинки, где они находятся вообще, сколько они стоят. В общем, запишу полный видеообзор на эту тему. Все, подписывайтесь на канал Volkswagen Polo, ставьте лайки, пишите в комментариях, делитесь вашим мнением по поводу данного видео.